Я вчера поймал козла, привязал на 3 узла, 2 морских и бантик. В общем, я романтик. Вода сияла в лунном свете, на берегу медведь сидел, вскрывал, как фантики, палатки, и ел, и ел, и ел, и ел. Румяный, толстый и веселый лежит тюлень на берегу. Я не тюлень еще, конечно, но точно так же я могу. Я молилась, мне достался муж прекрасный всем назло. Видно, он не так старался, и ему не повезло. Хороша страна родная, здесь пасется конь в пальто, здесь родился, жил и пожил знаменитый дед Пихто. Сегодня ты на дзен писал, а завтра ты про бан узнал. Ой, накажут же, да? Сегодня ты свой дзен хвалил, а завтра хорошо зажил. Как наденешь маску, береги ее, ведь это наше верхнее, нижнее белье. Сегодня ты без антител, а завтра в НАТО захотел?